фото надо тоже. Давай, Кристина, поцелуй меня. Поцелуй, покажи дедушку. Чего так прячешься? Я стесняюсь. Давай, ням-ням, маму. Поцелуй ням-ням. Ладно, давай туда. Что там? Дедушка. Кристина, как ты бежишь? Скажи, как ты бежишь. Побежали, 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 побежали. Ах, не хочешь. Когда приду? Наверное, скоро. Может, через полчаса, через час. Артем, тебе не холодно так? Нет. Нет? А то это, что прохладненько на улице. Мальчик, иди на мальчика. Чего, нет? Не холодно тебе тоже? А то Няша. Сейчас мы там борись. Да, боретесь с дедушкой? Ну да. Здорово. Артем. Что, подкинуть дровишки или не надо? 31-го. Ты что в руки взяла? Похоже на кота. Иди сюда. Ам, Кристина, ам, хочешь? Холодно, Маша. Одеваем. После сна вытащила прямо так. Держи. Кристина, давай, скорее. И кто-то поет, да, птичка какая-то? Где это? А к ней это стукивать надо будет. Смотри. Ура, я плохой. А где луна? Луна, где луна? Вон луна. А можно теперь сюда? Что ты сказал? Какой ты плохой? Нет. А какой? Папа, отсюда сейчас можно? Пс-пс. Нет. Маша, Ты чё? осторожно, Там нет. нет только Олег, кури, как раньше. А, Олег, осторожно, пусть не уронит. Я там сейчас что будет. Он не уронил дрона. Я? все. Хлеб. Ура, Каждому по две сразу ложишь? Ты лучше в большие тарелки все выложи, потом переложи в маленькую, иначе Алексей? полететь может. Не закрывай. Помоги, Алексей, или Яна? Ох, сегодня какое качество. Где моя Кристина? Кристинка! Где луна, Кристина? Луна. Беги ко мне, беги! Топ, Где тебе, ножками. Мне самое большое, где? Луна, где Кристина? А Где ты луна? Вот Вон, она. смотри, Кристина, вон белая луна. Все шапка на глазки падает, и тепло, как китайцы становятся. Ну ладно, все, всем пока. А вот смотри, сирень. Поехали. Кристина, что тебе плохому да учат? Давай. Че она? Тихо, давай, Елисей. Так смотрит. Да он на бабушку смотрит. Одобряет, нет, бабуля. Возьми, говорит, мы с тобой будем вот так вот делать. Смешная дочь. Чего понимать? Ага. Что, Кристина? Все, тютю музыка. Не тютю. Давайте. Не надо музыку, правильно. Мы просто сами прыгаем, да. Без всякой там дышь-ты-буды какой-то. Да, Ну, на Кристина? самом деле. Вот именно. Что? Без всякой дышь-ты-буды, да? Олег, иди. Нельзя, Кристина. Кристина, нельзя. Привет, говорит. Привет, музыка. Олег, не пляши с ней, дай сюда. Нет.
Нет, иди ко мне, Кристина, иди. Не пойду. Я не Олег, твоя. иди сюда. Я Олежка. Олег, не лезь, дай сюда. Нет, дай Мое. сюда, Кристина. Сюда. Ну, Давай, убирай. Елисей. Иди, дядя. Осторожно. Осторожно идет Олег. Наступает. Верни к дедушке ее, Елисей. Елисей, Я вообще-то вот так ложу. там кружка у вас не загорелась бы. Бара-бара-бара-бара. Ну что, я пойду пить кофе. Ой, Сок, иди ко мне. соквенный тык. Посмотрим с тобой в кадр. Давай, деду. А, Кристин, Деду, смотри. Кристин, агу, агу. Сейчас, Кристин, Вон там. Кристина. Вон там. Бабуш, что скажешь? Ну ладно, все, пока, кино. Пока. Кристина, помаши пока-пока. Пока-пока, дедушки. Пока-пока-пока-пока. Пока-пока-пока-пока. Еще. Пока-пока-пока-пока. Пока-пока. Пока-пока. Ну все, Кристиночка, держи супчик. Ты вся уделалась? Чуть-чуть? Чуть-чуть, апа. Чуть-чуть. Кристина, готова? Привет, привет. На, не ням. Ням. Ну ты не ням, ложкой все мешаешь. Подожди. Ладно, ням. Тина. Ой, и сыпем. Кристина, Тихо-тихо, не лезь в суп, Кристина. Ты уж вся уделалась вообще. Кристина, ку-ку. Не бери суп отсюда, не бери. Это как? Еще не все съели. Третий раз суп едим, вот. Только еще. третий. Ну, уже так конкретно, прям почти целую тарелку Маша съели. в рот возьмет. Колыбается кака. Папа не снимает, зад что-то видно. Кристина, кака, Кристина, кака, Кристина. Какая маленькая. Зубчонки свои показываются. Пришли купальщики. Елисей, смотри, что она делает. Купались, мама. Мы купались. Довольная? И на лодке катались. Переодеваться быстро, трусы, бегом. Так, не заходи. О, это едет. Ну, не дядя Молоко надо. А, мальчик. Ты что, ты купался, что ли? Тихо, Олег, тихо. Когда человек стремится к Богу, да, он Богу стремится. Снимаю. Так, фотоаппарат пока? Видео. А, уже видео? Огонек, да, нравится? Тоже кофту хочешь одеть? У тебя ручки теплые, да. Да вместе нет. Тогда вот именно Кристину, а не огонь. Так я сейчас с него А, понятно. сюда. Синочка, дочь. Чего ты хочешь? Кристина, Ой, а у кого тебя смотри туда. Кристин, ку-ку. Кристина, Улыбнись. Улыбнись. Кристина, ладушки, ладушки. Где были у бабушки? Что ели? Шашлык или сок как его, тыквенный, да? Да? Будешь шашлык есть? Она больше всех любит курочку, да? тыквенный? Курочку и сок. Ну, сок, конечно, красненько появлялась, пока сок не надо. А это, курицу, ой, любит шашлык. Уже ела один раз, да? Раз, два, три, четыре. Огонечек, да? У вас тоже случай, да? Мама.
Я даже в машине, в этом автобусе переехала, спросили, мальчик, дай привет, девочка. В чем было вот? А, ну да, розочка на шапочке. Я говорю, да просто вот тебе нравится. Да, я говорю, вот тебе нравится цвет неба. О, и тебе тоже.